высоте от 7 до 10 тысяч метров. Всегда в кислородной маске, в так называемой зоне смерти. Не хочется нагнетать, но это очень и очень опасное путешествие. Если Федору Конюхову будет сопутствовать удача, он станет единственным человеком в истории, кто сможет совершить кругосветное путешествие на воздушном шаре с первой же попытки. Точка, в которой приземлится Федор, будет также в Австралии. Пап, когда ты уже продашь эту рухлядь и купишь нормальную машину? Когда ты наконец станешь взрослым, Ник, и начнешь разбираться в машинах, я обязательно спрошу твоего совета. Эй! Ник, тебе нечем заняться? Хватит пялиться.